Доброго дня. Пропоную створити рекламну листівку. По-перше, потрібно розгорнути аркуш. клацаємо двічі на полі. Поля, давайте зробимо по 2 см та встановлюємо альбомну орієнтацію. Зробимо рамку. Раніше була вкладка... Разметка страницы. Зараз. У меня личнова версия. Office 365. И тут я вкладка конструктор. Э -э кнопка границы страниц залишилась. Э -э выбираю малюнок. Може хтось з вас зробить открытку е, на Хэллоуин. Тут є, що можна вибрати. Я зроблю якусь открытку де можна е, вставляти малюнки в комп'ютерні. Ну, виберу ось таку рамку. Ширина. Пусть буде 20. Це і не мало, і не багато. Окей. Як вставляти малюнки? Ну, найбільш комфортно вам буде вставляти з інтернету. Пишемо комп'ютер або якісь запчасті. Та переходим переходимо на картинки. Так, выбираем то, что сподобалось. Вот, например, вот вся картинка. Я ей клацаю, чтобы она стала трохи больше. Потом правой мышью клацаю. Копировать картинку. Повертаюся в Word и на вкладке Главное вставляю. Что робити, вот, если у вас замість картинки, ось таке пусте пустая давайте сделаем так. Может эта картинка не дуже, я зберегу эту картинку сохранить загрузки загрузке ну, вот вся картинка сможе и скопировать вот сейчас я вижу что вся картинка находится в буфере обмена обмена вот когда я клацаю на нее У мене вверху з'являється вкладка формат. Я трохи менше зроблю, це вдалю. І як бачите, от картинка вона не перетягується. Малюнок мій стоїть на місці, я не можу його поставити там, де мені потрібно. Запам'ятайте, що коли ви клацаєте на малюнки на малюнку. Вверху является формат, и тут есть кнопка обтекания текста. У нас текста будет минимум, и я выбираю поэтому перед текстом. И теперь моя картинка перетаскивается, видите, куда угодно. Ставлю картинку, выбираю вставка, WordArt, ну, например, вот так я хочу, чтобы выглядело, и пишу Роспродаж. Делаю немножко крупнее. Так. Вставляю еще одну картинку в объект WordArt. Art. комплектующие комплектующие что у меня две строчки. А, как видите, тут есть 48 и 72. А между ними ничего не мое. Если нам нужно, допустим, размер 60, просто пишу на клавиатуре 60, то нажимаю Enter. Тоже за 55. Если like, вам не подубается, вы можете на вкладке формат трошки изменить У вот, нас вот, вот так очень. Пиццей поменяю. Не Памятайте, мы сберегли картинку, малюнок из интернета в нашу папку. И вот я сейчас раз выберу вставка из сумки. И выберу со своей папки загрузки. Опять видите не перетаскивается рисунок, он совершенно меня не слушается, поэтому я должен поменять обтекание. Он должен быть выделен. Обтекание. Перед текстом ставлю. И ставлю в нужное место. Я хочу, чтобы вы малюнками, надписями, какими-то, может быть, небольшими картиночками забили вот эти все пустые места. Какие-то запчасти компьютерные, жесткие диски, в моем случае. Может быть, вы будете вставлять вот так, скидка там, допустим. Проявите фантазию. Минус 10%. делаю крупнее. Немножко развернул. Держу клавишу Ctrl, хватаюсь за этот объект и перетаскиваю его. А тут будет минус 20%. процентов. этот пустой кусочек тоже вставляю могу вставить рисунок вот изображение в интернете не знаю есть ли у вас такая допустим в офисе 2013 либо 2010 ну, жесткий диск напишу Вот, не перетаскивается не перетаскивается до тех пор пока вы на вкладке формат не поменяете обтекание текстом ой не знаю, чего. это изображение ага тут она значит ставилась я нажал удалить, чтобы удалить текст. И вот теперь могу поменять обтекание перед текстом. Вот так сделать. Что делать, если мой рисунок прикрывает? Значит, я щелкаю на этой надписи правой кнопкой и выбираю на передний план. И теперь у меня не прикрывает рисунок часть моего мои звездочки скидка 10 процентов вот и таким образом я хочу чтобы вы забили все пустые места можете разместить внизу допустим вот так хочу вот так а тут же написать наша адреса я буду так В правой кнопкой добавить текст наша адреса место 12.15. Ну, может быть, я позаплачу ТВ полностью. Ставка, символ. Другие символы. Хочу вставить символ телефона. Шрифт. Виндинкс. Вот он. Виндинкс. И тут я телефон двадцать 123 вот так пустых мест не должно быть вот тут все забейте картинками надписями и так далее обожаю успеху